Верите? О мой бог! Have you seen my baby? She's not a day nor a lady. Not in the way she walks, the way she talks, or the way she loves me. Just look at me. I'm like a monkey in a coconut tree. You know I'm overjoyed, 'cause boy, oh boy, she's my cat. She acts me when... Кто там? Всем здорово, на связи Гостинчик. Да, вы правильно поняли. Верите. В этом видосе я буду реагировать на это нечто. С вас прошу лайк, подписку. Ну, а мы начинаем. Я тут. Ладно, Эй, я отзовитесь. здесь. Тут кто-то есть? Откуда этот звук? Помогите! Он Эй! исходит из коробки. О, С каких пор коробки что Майнкрафта это, научились? черт возьми? Что это за херня? Привет! Я Верите, твой друг-помощник. Спрашивай что угодно. Я знаю все. Хорошо, Да хорошо, ладно. приятель. Я серьезно, поверь мне. Что ж... Ну и сколько будет 2 плюс 2? 4. Отлично. По-моему, Какая это столица знают Франции? зомби. Париж. Погоди, во сколько блоков взрывается крипер? От 3 до 4 блоков. Я думаю, Допустим. что это довольно странный ответ. Я не буду этого терпеть. Ладно, давай попробуем то, что нельзя загуглить. В каком биоме я нахожусь? На равнинном биоме. Неплохо. Я думаю, что ты можешь быть полезен, поэтому я возьму тебя с собой. Верите? Почему у него текстурки травы, как будто он в какой-то альфа-версии Майнкрафта? Верите, что это? Торговая марка? У него торговая марка? Ладно. Хорошо. Что ж, как дела, ребят? Я думаю, сегодня мы поиграем в Майнкрафт с модами. Скорее всего, вы догадываетесь, что мне его прислал друг из Дискорда. Нет. Я буквально не знаю, о чем он. Хотя, я уже знаю, что он о Верите. Надеюсь, вы поняли. Да неужели? Я не совсем понимаю, чем этот мод отличается. Может, потому что здесь есть Верите, и все? Мы просто попробуем. Не знаю. Мы просто... О, голос летел. Надо добыть немного железа. Это было. Я надеюсь, вы не против, я это чуть-чуть кушаю просто. Ладно. Построить дом и смотрительную площадку. Живодёр. Ладно, 20 угля. Этого должно хватить. Ого, здесь так темно. Кто выключил свет? Бро, этот факел освещает всего 2 блока. Что ж, весь первый день я провел в пещерах и ничего не нашел. Скучно. Что ж, давай поговорим с Верите. Верите, какой звук издает корова? Погоди, ты так умеешь? Какой звук издает крипер? А какой звук? Ладно, это скучно. Что я вообще делаю? Так, стоп. Верите? Где находятся алмазы? Ниже на уровень 58, 72 блока на северо-восток. Ох, Ладно, ты можешь быть полезен, но если это неправда, то я тебя удалю. Я говорю только правду. Я так, по секрету скажу, у меня факела заканчиваются, ну ладно. Так, во-первых,
Я не знаю, почему я так застонал. И давайте забудем об этом. И во-вторых, заинтриговал ты меня, верите? Верите? Где здесь ближайшая деревня? Иди 346 блоков на восток, и ты ее найдешь. И чё, у меня был микрофон выключен. у меня на пробел звук выключается. Погоди, ты полностью прав, верите? Почему он не реагирует? Почему ему так все равно? Я его чуть до смерти не забил, а ему все равно. Он Сигма? Сигма? Почему я это вообще пою в 2026 году? Ну и пиздец. Как будто неплохой обмен. Может, мне начать выращивать картошку? Неплохой обмен. Верите, этот обмен выгоден для Ни меня? в коем случае. Чего? Хотя выглядит довольно неплохо. Это невыгодно. Как скажешь. Здорово? О! Подожди, ты был прав. Хм, я знал. Я знал. Почему это похоже на череп? Вот, ну, не знаю. Либо шизик, но реально это очень похоже на череп. Ладно, я закончил свой дом. Конечно, он выглядит отвратительно. Балкончик специально, чтобы ты там спрыгнуть мог. Но что есть, то есть. Верите, завтра будет дождь? Да. Вот мне надо такого помощника в жизни. Алиса не считается, если что. Че за пи... Верите, я не знаю, где я нахожусь. Обернись. Гениально. Я ненавижу тебя, бро. Нет, это не так. Верите, у меня нет мозгов, так что я не знаю, что мне приготовить. Вчера ты ел пиццу. Может, что-то полезное? Типа салата. Я вчера и вправду ел пиццу. Спрашивай о чем угодно. Я очень надеюсь, что он просто загрузил туда в Майнкрафт в мод это свои данные и все. Я все знаю. Хотя то, что было в начале видео, меня смущает. Ладно. Забыли. Верите, есть ли еще одна деревня поблизости? Я хочу поторговаться. Да, на юге. Но опасайся тех, что на востоке. Почему? Жители исчезли. Они исчезли? Типа зареспавнились? Исчезли. Ладно, сколько у меня изумрудов? Это тот голос, у которого лучше второй раз не спрашивать. 23. Я думаю, мне этого должно хватить, чтобы купить что-нибудь хорошее. Но мне нужна еще одна деревня. Погоди, это одна, и рядом с ней есть еще одна деревня. Надеюсь, Вот я бы мне так найду и здесь генерацию что-нибудь Майнкрафта. хорошее, например, книгу зачарования с хорошими чарами. Что всегда, Это как было только бы я спавнюсь, у меня сид полное же говно. неплохо. Яблоки. А, А где жители? где жители? Такой же вопрос. Почему никого нет? Погоди, это та деревня, о которой рассказывал мне, верите? Тут никого. Короче, все уехали жрать пиццу, которую ты ел вчера. Погодите, Ой, точнее, сегодня утром вроде, или когда он сказал. я хочу спросить у верите. Верите, что здесь произошло? Что-то ужасное. Как будто был рейд жителей?
Нет, Ну что? кто-то был очень голоден. Например, я. Мне это не нравится. Я пойду домой. Ладно, только хорошее настроение. Расскажи мне анекдот. Почему курица перешла дорогу? Потому что они переходят дорогу. Конечно! Походу, Оборжаться, какой смешной анекдот. анекдоты — это не твоя сильная сторона. Ух! Я на вершине горы. У. Она, походу, плоская. Я вот смотрю и думаю, что я могу здесь построить смотровую площадку. Я здесь вижу почти все. Конечно, туман мешает, но это к лучшему. Почему он поставил звук болгарки? Что, типа, другого звука у него не было там или что? Отлично, я закончил смотровую площадку. Это ужас, а не смотровая площадка. И она выглядит довольно офигенно. Что Ну, хоть было, тут то было. поставил забор, чтобы не упасть. Не то, что на своем балконе. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? И там, и там. Думаю, что да, и это одиночный мир, но зачем тебе это? Просто интересуюсь. Какое твое любимое место? О, значит, теперь ты мне задаешь вопросы? Мне просто интересно. Ты же знаешь все. Может, гора, на которой я построил смотрительную вышку, там, где твое место спавна, оттуда все видно. Звучит неплохо. Например, что видно? Подожди, что? Что с ним? М, Твое лицо изменилось. Нет, Ты раньше улыбался? я все Верите, счастлив. Видно, он дал ему покушать. еще улыбаюсь. Эй, верите? Мне вот интересно, Ах, как он можешь ли ты звучит. создавать звуки, к примеру, не из Майнкрафта? Да. Это неплохо. Включи мне какую-нибудь песню. Эта песня как раз подходит под Это и на самом деле неплохо. Что это? Что-то, что мне нравится. Ну, у тебя есть вкус? у кого же желудок трещит? Да очень голоден. Мама. Доброе утро, верите? Есть что-нибудь на сегодня? Что-то произойдет через 3 дня. О как. Чего? Что-то случится через 3 дня. Что случится? Что-то. Что-то плохое? Да. Да ладно. О, я могу это остановить? Нет. Мог бы. Так, мне нужно будет построить какую-нибудь защиту для моего дома. И сверху справа появился таймер 3 дня. Осталось. А, Так, хорошо. глубокая Теперь у яма. меня есть дыра, Там ж точно и мне никто нужно не добыть упадет. ведра с лавой в деревнях. Ой. Точнее, туда ж точно кто-нибудь упадет. Она ж такая глубокая и незаметная, капец. Поехали. Куда? Этого должно быть достаточно. Теперь, если кто-то будет следовать за мной, то я просто буду открывать люки, и они будут падать. Я очень надеюсь, что те
или то, что будет следовать за ним, не слепое. Иначе как такую дырочку маленькую можно не заметить? Я думаю, что мне нужна железная дверь на наблюдательной вышке. Так намного безопасней. Вот это Это хорошая что-то идея. вроде аварийного пункта. Убрать это и... Бум! Ты Он очень жуткий. выглядишь по-другому. Я всегда так выглядел. Я не думаю, что это правда. Я всегда так выглядел. Ты постоянно повторяешься. Ты сломался? Верите? Верите? Какой звук издает дверь? О. А, ты это сделал? Опа. Привет? Кому он привет сказал? Ладно, верите. Я не знаю, что происходит, но ты в порядке? Что это за фигня? Останови это! Блин, останови это, верите? О, боже, что это такое было? Ночь. Какого хрена? Но ночь так не звучит. Ты... Может, так звучит ночь, которая наступает через 2 дня, получается? Надеюсь, что нет. странный. Я Иначе я сейчас просто это снимаю в 11 часов вечера. Ты не хочется обосраться на ночь. не знаю, что происходит с Верите, но это абсолютно ненормально. Что ж, мне нужно будет построить защиту вокруг дома в виде стены. И поговорить с ним об этом. Я очень надеюсь, что он сделает стену не в 2 блока. Отлично, я закончил стену, Ой, боже, серьезно? но она не для защиты, а для поиска пути. Я могу Поиска направить в пути? Для поиска пути? В смысле? Для поиска пути на свободу или что? эту ловушку, чтобы они туда упали. Что это значит? Ладно, я скачал мод на фонарик из-за того, что шейдеры слишком темные, и в них просто ничего не видно. Поэтому я поставлю сюда, и он будет тут, если понадобится. Верите? Деревни пустые. То голодное существо. Это ты? Ты то существо, которое приближается? Верите? Опять эта музыка. Нет. Нет. Это ты. Я покончу с тобой. Я точно Что? покончу с тобой. Я с тобой покончу. Верите, очень нравится эта музыка. А, всё, он заглох. Хорошо, верите. Я думаю, что ты намного дольше, чем я в Обалдеть! Он решил то, что Земля защитит его от голодного существа? Серьезно? Земля, камон, даже не булыжник. У него он 2 даже на балконе стоит, не пойми зачем. этом мире. А, он на балкон Я решил думаю, закрыть? что ты знал, что Зачем? случилось с этими деревнями. И поэтому я тебя оставлю здесь. Это не поможет. Я просто уйду на свою вторую базу. Я знаю, где твоя база. Да, конечно знаешь. Ты все знаешь. Скоро все будет кончено, моб. Ты мой. Оп, его Боб зовут. С меня хватит. Все, Как с же меня он его хватит. любит. Я знал, что ему не стоит доверять. Да ладно, по-моему, в начале видео ты очень даже доверял ему. Живодер X2.
Окей, судя по словам верите, завтра что-то произойдет. О, у меня нет камня. Ладно. А, у Придется него камня нет? Тогда извиняюсь. развести костер. Костер мы зачем? Ладно. Ночь наступает слишком быстро. И тем более это скоро произойдет. Но я должен быть в порядке. Я запер Верите, и я на страже. Запер землей. Как надежно. Окей, у меня есть еда, броня, блоки. Меня не достанут. Меня точно ничего не достанет. Как же он уверен. Ладно, пойду спать. Опа. Чего? Рядом. Нет. Нет. Верите рядом, вы не Этого- можете спать. Не может быть здесь. Его просто не может быть здесь. То, что его закрыл землей, это... По-моему, О, для него это нет. чушь. Ладно, я в порядке. Я в порядке. У меня есть меч, у меня есть факел, у меня полный комплект брони. Все окей. По-моему, у тебя не все хорошо. Это музыка верите? Ха-ха-ха. Верите? Какая крепота. О, мой бог! Нет, Побежал, верите? побежал, Верите? побежал. Тотальный шумач. Боже! Уходи, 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 уходи! Что я наделал? Что я наделал? Почему не переделал из... Ну, как это называется? Ну, из бревен доски почему не сделал? Что я наделал? Что я наделал? Все. Реально все? Ладно, Не, я думаю, он ушел. ну не может быть. Но я не глупый, чтобы идти и проверять двери. Я останусь на этой кровати столько, сколько потребуется. То, что Подожди, музыка а глянь в закончилась, окошко. это не значит то, что оно ушло. Я не настолько глупый. О, как это стрёмно. Вот в конце вот этот скримак был. На этом все пока что. Если хотите вторую часть, то ставьте лайки, подписывайтесь. На этом все. Хорошего лета. Всем пока.